Что такое мед, знает каждый. Трудно встретить человека, который в своей жизни ни разу не пробовал мед. Но не зря говорят в народе, кто не знает, как пчела кусает, тот не знает цены меда. Пасека на личном подсобном хозяйстве у Магомеда Медаева едва ли не самая большая. И это результат его многолетнего труда. Герой нашей программы пчеловодством занимается более 40 лет. В далекие 70-е годы, когда его сверстники мечтали стать космонавтами, летчиками, физиками, Магомед свое призвание нашел в пчеловодстве. Пчеловодство – это для меня даже не профессия, признается нам Магомед, а мой образ жизни, и радуется тому, что его душа с утра рвется на пасеку. Шаш болсын осы кертләкер үше үш кертләкши исириуга хатта даса баккайныш бар нақаш Ленин. Ну икез хече sen журнал выписывать и решить что надо и так книг шлохша нақаш лохша книг шлохша что на и кезмери литература. Вела лахар терзон ишкера ера aqdima dino naqashta interesoyo o'sha ba'du az naqar do'lyanchi ya hali qadi sha sen iz naqar masal maqam chwarso صوت يعني شو شخان يلا نقش قشو شالي شيء قان يحكي أجر واسع Гуш ёла нақар яшкаша по своей уникальной награду коша хочу шоуска ёқрамёда уникальный сагмы ялчи вакер рубашкуар бох ейтрамю сутол притрамёд сутолу притрамёд если шоуштёчи получается шоуска ерам живёчи ёқ яшкуар даксана шен бох горнашаха бохба يترام تان تو أشيو خدي موز وعديلا بريترام يتان موز دو ديل شينا حال ديلا كتو بريترام هوتان تو لو روباشكا أي شيلونيو دو كدك شيء ياشن تسقيتش هو تو لو روباشكن تاخولي شيء شو عدو موزي إنت أعدو روباش تغل شيء ياشك تونلو دو دياش إتونو إتان شواخول موشنا عن دولار خلقول موجيله هينزا ينو تانت أول ينو رباش بعندوشه أي شان شيل سهول يقع سن وزوشن بدوشكيو 40 ملم 1 سنتيمتر هو جو باقن أحكا يوش كنها نقاش يقع وان كنها رباش سهل شيء موجي دق أرخو شو مخبيتش شو يوخو أريوق شو شيلو توخذي и бог бешло мози, и сар бандош, рубашкер бандоша, и дег мози шей болох делал. Здесь на 160 гектарах земли разместили около 200 пчелиных семей, где в каждой семье в среднем от 60 до 120 тысяч пчел. Пчелиная семья образует сложный единый организм. Каждая пчела подчинена общим правилам всей семьи. Рабочие пчелы строят соты, собирают нектар и пыльцу, перерабатывают их в мед. Охраняют улей и, удивительно, контролируют в нем определенный режим. И каждая пчела в весенне-летнее время оставляет след. Что мози, что пыльца, что прополиса. Это как бы нитями дуй, радиусе 500 метров на каждом метре. Это считается воздух обогащенный серии микроклиматии. То есть, находясь в радиусе 500 метров от пасеки, лечится депрессия, нервный самогош в основном. Давление стабилизируется, головные боли тоже уходят. Очень много болезней у пчел. И надо их изучать, эти болезни, знать, чтобы
вовремя ликвидировать болезнь. Но опытный пчеловод утром, если проходит около ульев, он знает, какая семья чем болеет примерно, какая слабая, какая без матки, какая готовится вылететь роевое состояние. Ну, все ищут на каждой келдолине, какие секреты у пчел бог. Секрет это знать мелочи, скажем, да, досконально знать биологию самой пчелиной семьи. А своевременно асанбеш был бог за бог, за антиаюлио звенья и сан хотя бы садживно его дайвох, за его чук уже. Да. То же самое, если ты один день упустишь весенне-летнее время, бабишь был, а бог сан, беж считаешь, что ты теряешь год. Пчела может улететь от улья почти на 8 километров и безошибочно найти дорогу обратно. Однако такие большие перелеты опасны для жизни пчел и невыгодны с точки зрения продуктивности ее работы. Радиус полезного полета пчелы принято считать 2 километра. И в этом случае она при полете обследует огромную территорию площадью около 12 гектар. На такой значительной площади обычно всегда имеются медоносные растения. Трудно переоценить роль пчел в деле сохранения и развития растительного мира на Земле. Собирая нектар и пыльцу, пчелы опыляют 80% растений на Земле, и каждое насекомое успевает посетить 7000 цветков. Задаю, что семена, что генер, что Украина, Россия, Москва, Рязань, медоносные. Мы пошли, что Италия, أصدقها شيء يعني شو بيلدونيك فتيلي سيناك مردونيك إيش هو بوت شيء ضرب دوشي بيش الضرب خلاص هو ساعد إيدي أمواز بردارد ميدو خوش عبيش شاشة دي كان فيديو حاليوش ومياتا يو دوشيتا يو زيربو يو ألتي يو ودوق بيت شو естественно видео شو علام دوق حاليوش بس نيوح بسنيرنيك شو نوق يخوش علام دوي هذا وين نقش شن شو سن بقاتي موزعة سن ساقيت ريحة متكيا يوش دوي. Чтобы у пчел были комфортные условия для работы, необходимы цветущие растения. Климатические условия нашего края – одни из самых богатых и благоприятных. На своей пасеке Магомед Медаев также занимается посадкой разнообразных медоносных культур. Ведь ему, как пчеловоду, главное держать пчел в рабочем состоянии. И сегодня, несмотря на осенние дни, мы можем увидеть, например, как расцветает фацелия и донник. نزوق عشان طبعا وين سيدمو نيا بردو نوشي شو حرسن نقش بوابة متكياس لوي دوغان وجه زدوقش وفتيلي يقولي دوجه دو دي أنا كم شو وجه أنا однолетняя да инзар فتيلي однолетняя وترجانيز وتر донникю это белый донник до диа полигон полностью поле донникю هو يخشلها هذا يخشلها 2,5-3 метра рост плюсу, ну шорт да нет двухлетняя, да первый год испихался юлиза, а на второй год уже 2,5-3 метра халюли и выделяет очень много меда, нектара, да? Для получения 1 килограмма меда пчелы должны сделать до 4500 вылетов. Сильная семья может собрать в день 5-10 килограммов меда. В осенне-зимние периоды работы на пасеке тоже хватает. Каждый улей надо почистить, обработать, просушить на солнце. А основная работа проходит в мастерской. Производится ремонт старых улей и делают заготовки для новых рам, чтобы к началу сезона все было готово. Ошок. Рам шучу якеш. Джук валияка яка. Гуан дия. Ори рам нашеш
Сынок, самое лучшее это липа и сосна. Липа нет, есть сосна. На весну, на лето мелрам ешь, Дер суна мелкезега коэзега граммизер на весну. Каждый год даже 50% хит ещё обнулять еще. Магомед, как пасечник с многолетним стажем, хорошо разбирается и в апитерапии, то есть лечебное свойство. Знает методы использования укусов пчел и лечебные свойства разнообразных продуктов их жизнедеятельности. На своем участке он год назад построил уникальный лечебный домик в форме пирамиды, и это одна из главных особенностей его строения. Внутри с двух сторон улья, и пчелы попадают туда с улицы через специальное отверстие. Многими учеными доказано, что если человек ежедневно проведет в нем час времени, то действие биополя пчел и действие поля пирамиды поспособствуют общему оздоровлению человека, повысит иммунитет и поддержит организм в борьбе со всеми существующими болезнями. Магистр, уникальный домик лечебный. Мечуаду мужи. Ходишь? Ходил. وقت وقت كيو موزي حالته دويته هو حالدو تين بيدين دو عشي هو دك سمغشنادو شيلون سمغشنادو давление يوشن وشت يعبيرني عيش أنا شي دانيش لقريلا دوي زوب يوشانا وشوا ولي هو يعبيرني عيش أنا وشو ساعة ما كذا داغيست وشن ДЦП детский чуна от шо воли кладу шо там несколько десятков цангаш на воли иду шо ичана давижен. Нектар большинства растений имеет в своем составе 3 вида сахаров – сахарозу, глюкозу и фруктозу. Мед, который вырабатывают пчелы из нектара с большим содержанием глюкозы, это рапс, горчица, сурепка, подсолнечник и другие. Кристаллизуется быстро. Если в нектаре больше фруктозы, это акация белая и желтая, каштан съедобный, то получаемый мед кристаллизуется медленнее. Магомед, как опытный пчеловод, рассказывает, что к ульям надо подходить только в чистой одежде и без ароматов парфюма, так как пчелы способны улавливать самые незначительные оттенки ароматов, которые недоступны человеку. Также не любят резких движений. Если около нас появилась пчела, то не стоит от нее отмахиваться, это только ее разозлит. Вот такая вот она у нас полезная и чуточку капризная. نقشوا أعملها سبكونا في البيت لا دعوة بالكورت أعملش حاضر توق وانت ريسك كورت دعوة بق سان يوتيوب ريسك كيك حلقب سان ديش مش لاتي كيس نقطة خلا بيت ريسك زابقش أدي كلون بيتشو عم داداتي ملر موفقتك سان تبيت ممن تنا يوم شتوسا يعزوان تك عايز نقشوا قوا سان شوستو يعزوان يسان يوتيوب بذاتنا جو أعداقه لا أصلا إزناقش أعمل спокойно غلقة. كلويش وبتلوج. это عايز بتلوج истинно نقش ليوش إزناقش ليش ليش وطجة وتي عايشي بجين رأ بوش غلقة. شن بيس غلرتي شن خبرتي спокойно غلرتي دوي. نقش كده إذا هم أول بق ميل على تو بوقش ديش نابا نقش ليوش نقش عيوق شو خان عمل يسن. Наверное, нет профессий с большим будущим, если нет профессиональных специалистов своего дела. И мы с уверенностью можем сказать, что деятельность Магомеда Медаева профессиональная. Находясь в гостях у хозяина пчел, мы лишний раз убедились, что работа пчеловода – это очень тяжелый и кропотливый, требующий внимания и терпения труд, который не каждый готов осилить. Ведь не зря в народе сказано – труд пчеловодства – это не мед пить.
Всевышний говорит в Священном Коране: «И внушил Господь твой пчеле, воздвигай улья в горах, на деревьях и в строениях, а потом пей нектар разных плодов и летай смиренно по путям, указанным Господом твоим». Затем из чрева пчел исходит питье разных оттенков, которое дарит людям исцеление. Воистину, в этом знамение для тех, кто задумывается.